Здравствуйте! Сегодня мы расскажем о съедобных плодах, которые вырастают на кактусах. У многих из нас кактус ассоциируется с небольшим комнатным растением, стоящим на подоконнике. Однако, может быть, это звучит непривычно, но оказывается, что эти колючие растения давно и успешно применяются в пищу человеком. И если у нас кактус считается преимущественно декоративным растением, то во многих странах он культивируется как сельскохозяйственная культура. Сейчас известно 172 вида кактусов со съедобными плодами. Их называют колючими грушами, сабром или индийской фигой. В нашем видео мы расскажем о самом крупном роде семейства кактусовых, который называется опунция. В этом роде насчитывается около 300 видов. Внешне они напоминают грушу, по мере созревания цвет меняется с зеленого на красный, багровый, иногда фиолетовый. Мякоть белая, сладкая, с множеством достаточно крупных семян. Больше ценятся плоды инжирной опунции, но в пищу употребляются также ягоды мексиканских сортов растения. В регионах естественного произрастания кактусов их выращивают как плодовые и фуражные культуры, как источники сырья для косметической и фармацевтической промышленности. Родиной опунции является Мексика. В естественном виде она растет в Южной Америке и юго-западных регионах США. Человек распространил этот кактус по всему миру, и теперь он произрастает в Австралии, на африканских и европейских берегах Средиземного моря, в Крыму, Марокко, Тунисе, Египте, Израиле и других странах. Кактус опунция – это растение, приспособленное к обитанию в полузасушливом климате на степных и пустынных почвах. Она хорошо адаптируется к разным видам климата. Естественная среда его обитания – это нижние ярусы горных склонов, где солнечно, сухо, грунт дренированный с преобладанием песка и камней. Плохо переносят растения только влажный тропический климат и сильные морозы. Опунция представляет собой древовидный кустарник с прямыми или стелющимися по земле плоскими ветками. Ветки же выглядят как членистые сплющенные сегменты. Высота стеблей может достигать 3-4 метров. Они очень сочные и содержат много воды. Эта особенность кактусов позволяет им сохранять жизнеспособность в течение 3 лет при отсутствии влаги в грунте. Ствол таких растений такой же, как у деревьев, покрытый корой, с диаметром до 40 см. Стволовая часть короткая, в основном опунция состоит из сильно ветвящихся мясистых члеников клододиев, которые представляют собой видоизмененные листья. Они уплощены и выполняют функции листьев. Такая форма стеблей необходима кактусам для уменьшения испарения влаги в условиях жаркой пустыни. Клододии имеют эллипсовидную форму, как правило, они светло-зеленого оттенка. Корневая система растения поверхностная. Корни располагаются в земле на глубине до 15 см. Отличительной особенностью опунций является наличие глохидий. Это острые твердые шипы, снабженные микроскопическими крючками. Они легко отламываются, на молодых растениях незаметны, а на взрослых имеют до 3 см в диаметре у основания, длиной от 3 до 10 мм. Колючки вырастают на поверхности редуцированных листьев и вокруг ореол почек кактуса. Из почек в период цветения образуются бутоны. Крупные яркие бутоны, в диаметре до 15 мм, распускающиеся на колючих побегах, поражают своей красотой. Поэтому во время цветения растения представляют собой удивительное зрелище. А начинает цвести растение в апреле и цветет все лето до сентября. Опыляется пчелами. Цветет суккулент только в природе, в комнатных условиях почти никогда. Цветок кактуса превращается в продолговатый плод, немного напоминающий по форме киви или бочонок. Плод опунции – это фрукт, а стебли, которые тоже употребляют в пищу, овощи. У всех опунций схожие по строению и форме цветки крупные, с большим количеством лепестков, ярких оттенков. Цветовая гамма варьируется от желтого до красного, фиолетового, пурпурного. Растения вида опунция отличаются большим разнообразием. Они могут быть разных форм, размеров, оттенка, но все имеют сходную структуру. Впервые вкусными сочными ягодами заинтересовались ацтеки. Они употребляли их в сыром и вареном виде.
Продукт ценили за вкусовые и пищевые качества. Индейцы с глубочайшей древности использовали в медицинских целях цветы, плоды, стебли и корни опунции для излечения сердечно-сосудистых заболеваний, гипертонии, головной боли, болей в животе, диареи, ревматизма. В страны Средиземноморья опунцию завезли в XVI веке. Сегодня растение настолько распространено на территориях этих стран, что, кажется, росло здесь всегда. Сформировавшиеся на кактусе плоды поспевают, меняя окраску с зеленой на красновато-оранжевую, иногда фиолетовую. Окраска спелых фруктов отличается, в зависимости от сорта, например, опунция мелковолосистая имеет лилово-красные плоды, а опунция монаканта – бордовые. Как и стебли, они покрыты острыми колючками. Посмотрев на ягоды опунции, сложно представить, что они съедобны, так как плод выглядит не очень аппетитно и даже угрожающе. Но под плотной колючей кожицей находится сочная сладкая мякоть, по вкусу напоминающая грушу. В зависимости от сорта вкус опунции может различаться от кисловатого и чуть более или менее насыщенного до чуток сладковатого. Бывают и очень ароматная мякоть опунций, а некоторые плоды чуть более пресные. В мякоти могут попадаться крупные семена. Бывает, что внутри опунции находится много мелких косточек. Кто-то их занудно и тщательно выплевывает, а кто-то ест плод прямо с косточками, как виноград или гранат. Опунция хороша именно в жару. Сочная, водянистая с кислинкой мякоть плода кактуса хорошо помогает утолить жажду. В качестве плодовой культуры больше всего ценится опунция инжирная. Ее еще называют индийский кактус, королевский кактус, сабер или цабер, колючая груша. По вкусу она напоминает инжир, за счет чего и получила свое название опунция инжирная. Следует помнить, что плоды кактуса нельзя брать голыми руками. Множество мелких иголочек моментально вопьются в ваши пальцы и ладони. Это просто ужасно, а вытащить их будет очень сложно. Интересно, что сначала кактусы использовали в качестве живых изгородей, чтобы на домашних животных не нападали жители джунглей. Но в дальнейшем от выращивания опунции с этой целью пришлось отказаться. Животным пришлись по вкусу мясистые ветви и сладкие плоды с мягкими иголочками-глохидиями, но начался массовый падеж скота. Иголки цеплялись за стенки кишечника, быстро возникала кишечная непроходимость. Изгороди стали формировать из кактусов других видов, с жесткими колючками. Местные жители различают виды кактусов не по сортам, а по цвету плодов: бланка, кармин, амарилла, марун, тунта. Когда урожай ягод обильный, устраивают народные празднества. В сицилийской провинции Палермо, в средневековой деревушке Роккапалумба ежегодно проходит праздник, посвященный плодам опунции. Его отмечают в октябре, когда урожай уже собран. Деревню украшают гирляндами, ставят продуктовые палатки со всякой снедью и с изделиями местных мастеров и ремесленников. На этом празднике главное угощение – это ягоды растения, но много и других вкусностей. Можно продегустировать вкусный ликер из плодов опунции, попробовать разные блюда из королевы праздника. В заключение устраивается фейерверк. Созревают плоды в период с сентября по ноябрь. У отдельных видов растения плоды весят до 300 грамм. Урожайность у опунции высокая. С 10 квадратных метров можно собрать до 200 килограмм ягод. В США наибольшие урожаи опунции собирают в штате Калифорния, в долине Салинос, которая является одним из главных сельскохозяйственных регионов Золотого штата. Для сельскохозяйственных угодий по выращиванию опунции здесь идеальный климат. Плоды готовы к уборке, когда их кожица начинает краснеть. Сборщики надевают толстые кожаные перчатки, чтобы защитить свои руки от шипов, а также защитные очки, чтобы не повредить глаза шипами, которые разлетаются по воздуху. Мелкие фермеры собранные фрукты упаковывают в ящики для дальнейшей продажи на рынке, а также поставки в кафе и рестораны. Главным требованием для продажи собранных плодов является максимальное сохранение качества продукции. На ферме урожай тщательно сортируется, прежде всего удаляются поврежденные плоды. Затем отобранные фрукты аккуратно укладываются в деревянные ящики. Упакованная продукция готова для отправки потребителю. На высокопроизводительной фабрике большинство процессов автоматизировано. На первом этапе производится калибровка и взвешивание плодов. Так как плоды обычно собираются рано утром, то на фабрику они поступают влажными и поэтому их следует тщательно высушить.
Через несколько часов сушки плоды можно обрабатывать. Прежде всего плоды сначала помещаются в машину, которая производит удаление шипов с фруктов. Это происходит, когда плоды проходят через специальные барабаны, на которых установлены щетки. Очищенные фрукты падают в специальные чашечки. В них они попадают уже отсортированными в зависимости от размера и веса плода. На этих барабанах находятся самые крупные плоды, далее средние и в конце самые маленькие. Отсортированные плоды укладываются в ящики и отправляются на продажу. Разрезанные плоды выглядят очень аппетитно. Пюре из плодов опунции продается замороженным для пищевой промышленности, которая использует его для ароматизации многих продуктов. От замороженного сорбета до ароматизированного водянистого вина, текилы и бренди. Вариантов применения плодов опунции в кулинарии довольно много, так же, как и у обычных ягод и фруктов. Плоды кактуса добавляют в салаты, варят, запекают, изготавливают десерты. Фрукт используют для приготовления различных десертов, мармелада, варенья, джема, из них делают вкусный ликер, а также смузи, фреши, коктейли, добавляют в фруктовые салаты, соусы, готовят из них мороженое. Применение плодов в кулинарии ограничивается только фантазией повара. Так, например, готовят варенье из плодов опунции. Теперь расскажем о полезных свойствах опунции, которых у нее достаточно много. Так, одним из полезных свойств является их благоприятное воздействие на слизистую органов пищеварительного тракта. Ягоды опунции способствуют заживлению повреждений на слизистой, уменьшают воспаление, что снижает боли в животе у людей с гастритом и язвой. Очень полезным свойством плодов кактуса опунции является устранение целлюлита. У женщин, которые употребляют их регулярно, нормализуется кровоснабжение подкожной клетчатки и не формируется жировая прослойка. Наружное применение сока кактуса ускоряет регенерацию кожного покрова и помогает быстро восстановиться после термических повреждений и химических ожогов. Положительный эффект замечен при лечении опунции аденомы простаты у мужчин. Интересно, что это растение в Мексике используется для приготовления средства от похмелья. Сок кактуса смешивают с водой и выпивают утром после застолья. Опунция устраняет спазмы сосудов и бронхов, разжижает мокроту и ускоряет отхаркивание при заболеваниях дыхательной системы. Предупреждает развитие авитаминоза и анемии, недаром древние мореплаватели брали с собой в путешествие плоды опунции от цинги. Цветы и стебли опунции применяются при ожирении, сахарном диабете, язвенной болезни желудка и двенадцатиперстной кишки, при болезнях печени, почек и мочевого пузыря. На этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. До новых встреч!